Նյուզեմի եթերում ուժի գործոնն է, ես Հայկ Սահակյանն եմ, բարի երեկո։ Բրյուսելում եվրոպական խորհրդի նախագահ Շառլ Միշելի միջնորդությամբ կայացած Փաշինյան-Ալիև հանդիպումից հետո տեղի ունեցած մի քանի իրադարձություններ հնարավորություն են տալիս ավելի ռեալ պատկերացում կազմել, թե ինչպիսին է իրերի իրական դրվածքը մեր տարածաշրջանում, ով որքան ու ինչպիսի ազդեցություն ունի և ինչպես է դա ազդում խաղի կանոնների վրա։ Վերջին գրեթե մեկ տարում 2021 թվականի նոյեմբերի 26-ի Սոչի հանդիպումից հետո Ռուսաստանի նախագահի միջնորդության Փաշինյանն ու Ալիևը որևէ անգամ չեն հանդիպել, այն դեպքում, երբ դրանից հետո Հայաստանի և Ադրբեջանի ղեկավարները 4 անգամ բանակցել են, բայց միայն Եվրամիության միջնորդության։ Ավելին, հաջորդ հանդիպումը նոյեմբերին է նախատեսվում նորից Բրյուսելում։ Եթե խոսենք Հայաստանի և Ադրբեջանի ղեկավարների Եվրամիության միջնորդության բանակցելու մոտիվացիաների մասին, ապա դրանք մի քանիսն են, սկսած նրանից, որ փորձ է արվում լողալ ռուսական և արևմտյան միջնորդական ձևաչափերի միջև ու դրանով ամենքն իր օրակարգն ավելի ճկուն առաջտանել, վերջացրած նրանով, թե ինչ տարբերություններ կան Ռուսաստանի և արևմուտքի ձևաչափերի միջև։ Ռուսաստանը մշտապես հայտարարում է, որ այս պահին ռեգիոնալ կայունության համար առաջնայինը հայ-ռուս-ադրբեջանական երակողմ բոլոր պայմանավորվածություններն իրականացնելն է, որին զուգահեռ իհարկե կարելի է աշխատանքներ սկսել սահմանազատման ու սահմանագծման, ինչպես նաև խաղաղության պայմանագրի պարամետրերի մշակման ուղղությամբ։ Կոմունիկացիաների բացումը հիշեցնեմ այն երակողմ պայմանավորվածություններից է, որոնց իրագործումը Մոսկվան առաջնահերթ է համարում։ Ինչ վերաբերում է խաղաղության պայմանագրին, ապա մի քանի անգամ այդ թվում Ռուսաստանի նախագահի մամուլի քարտուղարի մակարդակով հայտարարվել է, որ խաղաղության պայմանագրի մշակումը հաշվի առնելով Հայաստանի և Ադրբեջանի միջև առկա խորը տարաձայնությունները հեշտ չի լինելու, երկար ժամանակ է պահանջելու։ Արցախի հետագա կարգավիճակի հարցում Ռուսաստանը ևս չի շտապում և համարում է, որ այդ հարցը պետք է թողնել ապագային։ Ի տարբերություն սրա, Եվրամիությունը պատրաստակամություն է հայտնում օգնել Հայաստանին և Ադրբեջանին հակամարտության հետ կապված և դրանից բխող բոլոր խնդիրները կարգավորելու գործում, այսինքն՝ լուծվեն առկա բոլոր հարցերը, Լեռնային Ղարաբաղի հակամարտությունն էլ ևս լուծվի ամբողջությամբ, իսկ դա պետք է ենթադրի նաև Արցախի կարգավիճակի որևէ հստակեցում, դրա մասին էին հենց խոսում մայիսին տեղի ունեցած երակողմ հանդիպումից հետո Շառլ Միշելի հայտարարությունները մեջբերում եմ Ղարաբաղի էթնիկ հայերի իրավունքների և անվտանգության հարցը լուծելու վերաբերյալ։ Կարճ ասած, Ռուսաստանը կողմ է կարգավիճակի հարցի որոշումը հետաձգելուն անորոշ ժամանակով, իսկ Եվրամիությունը, որին այս հարցում Միացյալ Նահանգները լիարժեք աջակցություն է հայտնել, կողմ է, որպեսզի Երևանն ու Բաքուն կարողանան լուծել հակամարտությունը, որի նպատակի մասին շատ է խոսվել ռուս խաղապահների հնարավոր դուրսբերում տարածաշրջանից և Ռուսաստանի ազդեցության էական թուլացում։ Բնականաբար, եթե հակամարտությունը չի կարգավորվում, չեն վերանում անվտանգային ռիսկերն ու պատերազմի վերսկսման հավանականությունը, ապա արևմուտքի համար որևէ լեգիտիմ հիմք չկա պնդելու, թե ռուսական խաղաղապահ ուժերի անհրաժեշտությունը ռեգիոնում վերացել է։ Այստեղ կարևոր է այն, թե ինչի է հիմա առաջին հերթին ձգտում Ադրբեջանը։ Բաքուն անցնող ամիսներին հստակ հայտարարել է, որ իրենց համար թիվ մեկ հարցը Հայաստանի հետ խաղաղության պայմանագրի կնքումն է, որպեսզի Հայաստանը ճանաչի Ադրբեջանի տարածքային ամբողջականությունը ներառյալ Արցախը, այսինքն դե յուրե սևս սպիտակի վրա գրվի, որ Արցախը հանդիսանում է Ադրբեջանի մաս և այդ կերպ Բաքուն արդեն իրավաբանորեն հիմնավորի իր այն կեղծ պնդումը, թե իբրև Լեռնային Ղարաբաղի հակամարտությունը այլևս գոյություն չունի։ Նման սցենարի դեպքում իհարկե անորոշ է դառնալու նաև խաղաղապահների հարցը։ Ավելին, Ադրբեջանը հստակ հասկացրել է նաև, որ եթե խաղաղության պայմանագրի կնքման հարցում էական առաջընթաց չլինի, ապա սահմանազատման և կոմունիկացիաների բացման բանակցություններում լուրջ արդյունքներ էլ չեն լինի։ Այս տեսանկյունից Ադրբեջանի համար հիմա առավել նպաստավոր է թվում Եվրամիության միջնորդական մոտեցումը, որովհետև խաղաղության պայմանագիր կնքելու դրանում Արցախի որևէ կարգավիճակի հարցը փակելու Բաքվի նպատակը տեղավորվում է առկա բոլոր խնդիրները լուծելու տրամաբանության մեջ, որը Եվրամիության միջնորդության մեխն է մեծ հաշվով։ Բայց անկախ նրանից, որ Փաշինյանն ու Ալիևը դեռևս միայն Բրյուսելում են բանակցում, բավարար հիմքեր չկան եզրակացնելու, որ բանակցային գործընթացն ամբողջությամբ անցել է Եվրամիության ձեռքն ու Ռուսաստանը մեկուսացվել է պրոցեսից։ Նախ հանդիպման նախորդին կայացան Փաշինյան-Պուտին, իսկ հանդիպումից հետո Պուտին-Ալիև հեռախոսազրույցները։ Ըստ Կրեմլի հաղորդագրության, Ադրբեջանի նախագահը Ռուսաստանի ղեկավարին տեղեկացրել է երակողմ հանդիպման արդյունքների մասին։ Ավելին, Հայաստանի արտաքին գործերի նախարարը, որը Փաշինյանին ուղեկցում էր Բրյուսելի հանդիպման ժամանակ, սեպտեմբերի 5-ին մեկնեց Մոսկվա և հանդիպում ունեցավ Սերգեյ Լավրովի հետ, որի ժամանակ հայ-ադրբեջանական բանակցությունների վերջին զարգացումներն են քննարկվել։
Իսկ Հայաստանի վարչապետը հասավ հեռավոր Վլադիվոստոկ ոչ այնքան մասնակցելու Ասիա Խաղաղովկյանոսյան տարածաշրջանի տնտեսական իրավիճակին վերաբերող համաժողովին, որքան հանդիպելու Ռուսաստանի նախագահի հետ, իսկ այդ հանդիպմանը քննարկվել է նաև Լեռնային Ղարաբաղում առկա իրավիճակը։ Այսինքն Փաշինյանն ու Ալիևը հանդիպելու համար Մոսկվա կամ Սոչի չեն գնում, մեկնում են Բրյուսել, բայց Ռուսաստանը Հայաստանի եւ Ադրբեջանի հետ երկկողմ մակարդակով, մարտակին գործերի նախարարների եւ երկրների ղեկավարների մակարդակով տեղեկացվում է, թե ինչ է կատարվում Բրյուսելում, ինչ պայմանավորվածություններ են ձեռք բերվում եւ ինչ են մտադիրանել կողմերը։ Սա հասկանալի բացատրություն ունի։ Ռուսաստանի ազդեցությունը տարածաշրջանում զգալի է, ինչի վրա ոչ Հայաստանը, ոչ էլ Ադրբեջանն աչք փակել չեն կարող։ Առավել եւս դժվար է պատկերացնել, որ Արցախում եւ Հայաստանում ռազմական ուժեր ունեցող Ռուսաստանի հետ ընդհանուր հայտարարի չգալով հնարավոր է շրջադարձային փոփոխությունների հասնել բանակցություններում։ Հիմա Բրյուսելի վերջին հանդիպման պայմանավորվածությունների մասին։ Գլխավոր համաձայնությունն այն է, որ Հայաստանի եւ Ադրբեջանի արտաքին գործերի նախարարները պետք է բանակցեն խաղաղության պայմանագրի նախնական տեքստերի վրա, այսինքն խոսքը հիմա ոչ թե ինչ-որ վերացական խոսակցությունների, ցանկությունների եւ կոչերի մասին է, այլ կան պայմանագրի նախագծեր, որոնք պետք է մշակվեն։ Այդ բանակցությունները հավանական է շարունակվելու են Թբիլիսիում, որտեղ հունիսին առաջին անգամ կայացավ Հայաստանի եւ Ադրբեջանի արտգործնախարարների երկկողմ հանդիպումը, իսկ այդ ձևաչափն էլի Եվրամիության աջակցությամբ է ստեղծվել, դրան աջակցություն է հայտնել նաեւ ԱՄՆ պետքարտուղարը։ Այս պայմանավորվածությամբ հաստացի Ադրբեջանը հասել է Բրյուսելի հանդիպումից առաջ հայտարարված նպատակին։ Ալիևի օգնական Հիքմետ Հաջիևը հայտարարել էր, որ երկկողմ հանդիպմանը պետք է որոշվի խաղաղության պայմանագրի մշակման համար աշխատանքային խումբ ստեղծել, ինչը մեծ հաշվով ստացվել է այլ տեսքով։ Սրանով եւս Ադրբեջանն ընդգծեց, որ իր համար հիմա թիվ 1 հարցը խաղաղության պայմանագիրն է։ Ավելին Ալիևը հանդիպումից հետո հայտարարեց, որ մինչև տարեվերջ պետք է կնքել խաղաղության պայմանագիրը, եթե Հայաստանը խնդիրներ չհարուցի։ Բայց արդյոք հնարավոր է արագ հասնել պայմանագրի կնքմանը։ Այստեղ էական է այն, թե ինչ տեսք ունենա այդ պայմանագիրը։ Տարբերակ առաջին, պայմանագրում ֆիքսվում է, որ կարգավորվում են միջպետական հարաբերությունները Հայաստանի եւ Ադրբեջանի միջև եւ որ դա որևէ կերպ չի վերաբերվում Լեռնային Ղարաբաղին եւ դրա հետագա կարգավիճակին, քանի որ հակամարտությունը լուծված չէ։ Սա Ադրբեջանի համար բացարձակապես ընդունելի սցենար չէ, քանի որ խաղաղության պայմանագիրը Բաքվին պետք է միայն մեկ նպատակով՝ Ղարաբաղյան հակամարտության իբրև թե լուծված լինելը իրավաբանորեն արձանագրելու համար, եւ եթե ֆիքսվի, որ հակամարտությունը չի լուծվել, ապա այդքան էլ հասկանալի չէ, թե որն է այդ դեպքում լինելու Բաքվի մոտիվացիան։ Հետևաբար այդ տեսքով պայմանագրի կնքումը այն էլ մոտակա ամիսներին ռեալ չէ։ Տարբերակ երկրորդ, պայմանագրում ֆիքսվում է, որ կողմերը ճանաչում են միմյանց տարածքային ամբողջականությունը եւ ինչպես Ադրբեջանը շեշտել իր առաջարկած սկզբունքներում, կողմերը մեկը մյուսից տարածքային պահանջներ չունեն, իսկ ավելի կոնկրետ Հայաստանն Ադրբեջանի տարածքային ամբողջականությունը ճանաչում է ներառյալ Լեռնային Ղարաբաղը։ Սա Ադրբեջանի համար ամենացանկալի սցենարն է, բայց գոնե այս պահին քիչ հավանական է թվում, հատկապես այն դեպքում, երբ Արցախում ռուս խաղաղապահ ուժեր կան, իսկ Ռուսաստանը շեշտում է ստատուս քվոն պահպանելու անհրաժեշտությունը։ Տարբերակ երրորդ, պայմանագիր է կնքվում Հայաստանի եւ Ադրբեջանի միջև միմյանց տարածքային ամբողջականությունը ճանաչելու, ենթադրենք դիվանագիտական հարաբերություններ հաստատելու եւ այլնի վերաբերյալ, բայց որևէ կերպ դրանում Լեռնային Ղարաբաղ եւ Լեռնային Ղարաբաղի հակամարտություն բառերը չեն շեշտվում, այս հարցին որևէ անդրադարձ չի կատարվում։ Սա եւս անցանկալի սցենար է, քանի որ չի շեշտվելու, որ հակամարտությունը լուծված չէ, իսկ դրանից օգտվելու է Ադրբեջանը, պնդելով, որ հակամարտությունը տեսեք իրոք լուծված է, քանի որ դրա մասին որևէ բառ Հայաստան-Ադրբեջան խաղաղության պայմանագրում չկա։ Սա շատ ավելի անհեռանկարային կարող է դարձնել Ղարաբաղյան հակամարտության կարգավորման հեռանկարները։ Այն, որ Ռուսաստանը խաղաղության պայմանագրի կնքմանը հիմա առաջնային նշանակություն չի տալիս, պարզ է դառնում նաև Ռուսաստանի արտաքին գործերի նախարարության պաշտոնական ներկայացուցիչ Մարիա Զախարովայի երեկվա հայտարարությունից։ В целом российская сторона придает первостепенное значение реализации трехсторонних заявлений на высшем уровне, включая разблокирование транспортных связей на Южном Кавказе, делимитацию, демаркацию Азербайджана-армянской границы, укрепление контактов между Баку и Ереваном по линии гражданских обществ. Последовательно на всех уровнях предпринимаем усилия, чтобы указанные договоренности лидеров России, Азербайджана и Армении были реализованы в полном объеме. Это обеспечит условия для формирования устойчивого мира на Южном Кавказе, что отвечает, конечно, интересам не только государств региона, но в том числе и их соседей. А по поводу трехсторонней встречи на высшем уровне? Это к администрации президента. Uh-huh. Так как речь идет о главе государства, то комментирует ее там.
Захарова на исхайтарарутюнерум шештец, во Русастан нарачнайне хамарум ераком пайманаворватутюнери катарума тваркет химнаканнера байцайт шаркум чихишатакум хаагутян пайманагида. Айтуандерц айтнец нае, во Русастане аргорснахарарутян хатук неркаатсуци, чев миски хамбум Русастанци хаманахага Игор Ховаева химабаквуме кннаркелу хаагутян пайманагри кнкман херанакарнере, ево райтн патаков арачика урерин галуе нае в Ереван. Հասկանալի է, որ եթե Հայաստանն ու Ադրբեջանը Եվրամիության միջնորդությամբ այսպես թե այնպես բանակցում են խաղաղության պայմանագիր կնքելու ուղղությամբ, ավելի նախնական տեքստեր էլ կան արդեն, ապա Ռուսաստանն ամեն դեպքում Հայաստանի և Ադրբեջանի հետ բանակցելու է նաև այս ուղղությամբ, որովհետև հակառակ դեպքում խաղաղության պայմանագրի բանակցությունները կարող են լիովին Եվրամիության դաշտ տեղափոխվել. Միաժամանակ տարածաշրջան է այցելել Կովկասյան բանակցություններում Միացյալ Նահանգների գլխավոր խորհրդական Մինսկի խմբում ամերիկացի նորանշանակ համանախագահ Ֆիլիպ Ռիքերը քննարկելու ինչպես Հայաստան-Ադրբեջան, այնպես էլ Հայաստան-Թուրքիա բանակցություններին վերաբերող հարցեր։ Այցն իհարկե ճանաչողական բնույթ ունի, բայց ինչպես հայտարարել էին պետքարտուղարությունից, ակնկալվում է, որ դրանք հաճախակի կդառնան։ Ռիքերի պես փորձառու դիվանագետին այս պաշտոնում նշանակելով Միացյալ Նահանգները ցույց է տալիս, որ այս պահին Կովկասը համեմատաբար ավելի մեծ կարևորություն է ստացել, բայց ոչ այնքան Հայաստանի, Ադրբեջանի և Վրաստանի ունեցած նշանակությունից, այլ Ռուսաստանի հետ այս ուղղությամբ մրցակցությունից ելնելով։ Քանի դեռ Մինսկի խմբի համանախագահության աշխատանքներն անհայտ ժամանակով կասեցված են, Միացյալ Նահանգները մի կողմից լիակատար աջակցություն է հայտնում Եվրամիության միջնորդությանը, որն արտահայտում է նաև Վաշինգտոնի մոտեցումները, մյուս կողմից էլ փորձում է երկկողմ մակարդակում ներգրավել գործընթացում։ Ուշագրավ էր այն, որ Բաքուն շատ կոշտ արձագանքեց Ռիքերի ԵԱՀԿ Մինսկի խմբում նոր համանախագահ նշանակվելու որոշմանը։ Ադրբեջանի արտաքին գործերի նախարարությունը հայտարարեց, որ Մինսկի խումբը վերակենդանացնելու փորձերը Միացյալ Նահանգներին կարող են դուրս մղել Հայաստան-Ադրբեջան հարաբերությունների կարգավորման գործընթացից։ Հասկանալի է, որ Բաքվի համար Մինսկի խմբի համանախագահության վերակենդանացումն ընդհանրապես ցանկալի չէ, ինչով էլ պայմանավորված է նման կոշտ արձագանքը։ Այդ իմաստով հետաքրքիր է, թե ինչպես կանցնի ամերիկացի նոր համանախագահի այցը Բաքվում։ Мой собеседник, ведущий научный сотрудник Института международных исследований МГИМО МИД России Николай Силаев. Николай Юрьевич, спасибо, что присоединились к нам. В Брюсселе состоялась очередная, уже четвертая встреча лидеров Армении и Азербайджана, и были достигнуты определенные договоренности о том, что следующая встреча по делимитации состоится в Брюсселе в ноябре, что следующая встреча лидеров Армении и Азербайджана при посредничестве Евросоюза состоится тоже в ноябре и тоже в Брюсселе, и что министры иностранных дел Армении и Азербайджана будут работать над предварительными текстами мирного договора. То есть сейчас речь не идет о каких-то абстрактных разговорах о мирном договоре, а по официальным сообщениям существуют какие-то предварительные тексты. Как вы оцениваете эти результаты очередной фазы переговоров? Я уверен, что предварительные тексты есть у одной, у другой стороны. Вопрос в том, насколько эти тексты согласуются между собой. Можно предположить, что они пока согласуются мало. Понятно также, что Баку заинтересован в том, чтобы посредников было как можно больше, потому что чем больше посредников, тем больше возможностей для дипломатических маневров. Почему в этом также уверен Ереван, что чем больше посредников, тем лучше? Я думаю, что лучше спросить у политиков в Ереване. В подходах Москвы и Брюсселя в роли посредников есть важная разница. Если российская сторона заявляет о том, что надо выполнять все достигнутые трехсторонние договоренности, что вопрос статуса Нагорного Карабаха надо оставить на будущее, и что процесс мирного договора, подписания мирного договора довольно сложный процесс, имеются некоторые проблемы, то Брюссель и, в общем-то, Запад заявляют о том, что
было бы хорошо, чтобы все вопросы, связанные с конфликтом и конфликт в целом, был урегулирован. Как вы считаете, как эти подходы влияют на поведение сторон, имея в виду, что как стороны решают, где, при кого посредничестве встречаться, вести переговоры и так далее? Что вы думаете? Ну, я не вижу больших противоречий в том, что вы сказали. Наверное, нет людей, которые предположили бы, что урегулирование надо откладывать, что не нужно торопиться, что не нужно, нет необходимости в том, чтобы оно скорее состоялось. В этом отношении подходы всех, кто в это дело вовлечен, совпадают. Все хотят урегулирования или говорят, что, по крайней мере, говорят, что хотят урегулировать. Вопрос ведь в том, каким именно будет это урегулирование. И та позиция армянской стороны, которую вы описали, в том, что есть много нерешенных вопросов, что вряд ли все произойдет быстро. Мне кажется, что эта позиция просто реалистичная. Ну, если в Баку и в Ереване полагают, что с Евросоюзом это пойдет быстрее, ну, пусть пробуют. Вы сказали о том, что стороны предпочитают, чтобы были многие посредники. Да? Вот, получается так, что лидеры Армении и Азербайджана встречаются уже четвертый раз при посредничестве Евросоюза, в том случае, когда последняя встреча при посредничестве президента России с участием Алиева Пашиняна состоялась почти год тому назад в Сочи, в ноябре прошлого года. Да? То есть Москва всегда подчеркивает, что готова помогать сторонам по нормализации отношений и так далее, и это подразумевает также предоставление переговорной площадки при посредничестве России. Это вполне понятно, но на самом деле лидеры Армении и Азербайджана встречаются пока еще только в Брюсселе. С чем это вы объясняете, кроме того, что хочется иметь многих посредников? То есть не было встречи при посредничестве России уже почти года? Ну, потому что президент России не проводит встречи ради встреч. Вы, наверное, обратили внимание, что по итогам каждой встречи принимается принимаются ее согласованные итоги. Вот. Таких итогов, насколько мне известно, в Брюсселе не бывает. То есть стороны выходят, объявляют о том, что они о чем-то договорились, а вот текста, сколько я могу судить, нет. Поэтому и встречи в Брюсселе интенсивнее, чем в Москве. В то же время вопросы по транспортному сообщению, по делимитации, много другие практические вопросы, которые существуют между сторонами, они обсуждаются, как обсуждались, вполне интенсивно, вполне активно с российским посредничеством. Считаете ли вы реалистичным, вероятным, что мирный договор может быть подписан в обозримом будущем или, если сказать по-другому, до ноября 2025 года? И здесь ключевой вопрос в том, будет ли в этом договоре включаться вопрос Нагорного Карабаха, статуса Нагорного Карабаха, будет ли упомянуто о том, что, например, урегулируются межгосударственные отношения между Ереваном и Баку, а вопрос Нагорного Карабаха, конфликт еще не решен, и это уже другой вопрос, и надо обсудить в будущем. Или, может быть, этот вопрос, может быть, и вообще не затронут в этом договоре, если он будет. Как вы считаете? Вы сейчас описали подходы двух сторон. Может быть, и не во всех деталях, но в какой-то принципиальной части описали. В том отношении, что для
Армении важно зафиксировать ту позицию, что вопрос о статусе существует, вопрос о статусе Карабаха. Для Азербайджана важно зафиксировать ту позицию, что вопрос о статусе Карабаха не существует. А я пока не вижу, каким образом эти позиции могут быть примирены. Конечно, можно найти какую-то дипломатическую формулировку, где будет говорить что-нибудь там о армянском населении, о армянских корнях на территории Нагорного Карабаха. Но мне сложно себе представить, что стороны в скором будущем такую формулировку найдут и с нею согласятся. Я не хотел бы ничего прогнозировать. Мне кажется, что это будет не очень правильно. И ограничусь тем, что скажу, что понятие «обозримое будущее», если мы говорим о конфликте, который длится более 30 лет, это понятие очень растяжимое и очень широкое. Что такое обозримое будущее? 30 ближайших лет или 25-й год? Это первое. Второе, сильно меняется контекст вокруг Нагорного Карабаха и вокруг армяно-азербайджанских отношений. Я думаю, очень многое будет зависеть от того, чем закончится специальная военная операция на Украине и что ее результаты в политическом плане будут означать для всего постсоветского пространства. Многое зависит от того, насколько сильный будет экономический кризис в Европейском Союзе и насколько длительным. Многое зависит от того, как будут выстраиваться в ближайшие годы отношения России с Ираном и Турцией. Здесь есть столько сложных обстоятельств, что прогнозировать изолированно перспективы мирного договора между Арменией и Азербайджаном очень трудно. Я бы сказал так, с сегодняшней точки, с сегодняшней позиции сторон сложно сделать вывод, что они готовы к тому, чтобы подписать такой документ. Николай Юрьевич, до брюссельской встречи президент России и премьер-министр Армении провели телефонные переговоры. После встречи Владимир Путин также поговорил с президентом Азербайджана Ильхамом Алиевым, который, согласно сообщению Кремля, проинформировал об итогах брюссельской трехсторонней встречи. Более того, министр иностранных дел Армении отправился в Москву, где состоялась встреча с министром иностранных дел России, а также премьер-министр Армении был в Владивостоке, где состоялась встреча президентом России, и в ходе встречи была затронута также карабахская проблематика. Как вы считаете, означает ли это, что российская сторона, несмотря на регулярность и активность брюссельской площадки, сохраняет, так скажем, руку на пульс и свою вовлеченность в переговорном процессе? Или, если сказать по-другому, означает ли это, что Евросоюзу пока еще не удалось полностью перехватить инициативу у России? Ну, Евросоюзу, конечно, не удалось перехватить инициативу у России, и не получится, потому что Европейский Союз не имеет таких позиций на земле, не имеет такого уровня отношений и с Арменией, и с Азербайджаном. И, конечно, приоритет в переговорах по практическим вопросам остается за Россией. Собственно, Европейский Союз занимается тем, что толкается локтями. Если называть вещи своими именами, он проводит какие-то мероприятия, которые имеют большой медийный эффект, но не имеют больших дипломатических последствий. Поскольку обе стороны понимают,
всю шаткость этой конструкции с посредничеством Евросоюза, который, в общем, Евросоюз и не скрывает, что Россию он просто хочет вытянуть из этого процесса, и все. Там никаких других интересов-то, в общем, и нет. Поскольку обе стороны это хорошо понимают, и понимают, что Россия это тоже понимает, и, конечно, стараются свои дипломатические шаги по линии Евросоюза в Брюсселе как-то объяснять Москве. Поэтому, да, но Москва тоже, естественно, заинтересована в том, чтобы держать руку на пульсе и понимать, что там происходит. В этом смысле она, конечно, заинтересована в таких контактах, которые вскрывают содержание тех переговоров, которые проходят в Брюсселе. Франция, особенно Соединенные Штаты, заявляют о важности и необходимости формата сопредседательства Минской группы ОБСЕ. И несколько дней назад госсекретарь Соединенных Штатов назначил довольно опытного дипломата Филиппа Рикера в роли главного переговорщика по Кавказу, и который будет также новым сопредседателем Соединенных Штатов в Минской группе ОБСЕ. Но с другой стороны, российская сторона заявляет, что формат больше не действует из-за поведения Запада, и также министр иностранных дел России в ходе своей последнего визита в Баку заявил о том, что вот, переговорный багаж минского формата больше не действует, не актуален и так далее. Как вы считаете, есть ли какие-то шансы, что на самом деле Россия и Запад, исходя из особенностей нашего региона, Южного Кавказа, будут каким-то образом скоординировать свои действия, или все будет развиваться в русле конкуренции и соперничества? Как вы думаете? Российский подход всегда заключался в том, что есть до недавнего времени заключался в том, что те разногласия по другим вопросам, не связанным с Южным Кавказом, которые есть между странами-участницами и сопредседателями Минской группы, не должны мешать взаимодействию по линии Минской группы. Но Соединенные Штаты и Франция сейчас, и если бы не был в регионе настолько печальный и напряженный контекст, это было бы даже комично, то, как они рассуждают о сохранении и будущей работе Минской группы, исключают оттуда одного из сопредседателей, а именно Россию. Это же они с нами вот не хотят. Так что при нынешнем их подходе я не думаю, что Минская группа может восстановиться. Но и об этом и говорил министр иностранных дел России. Говорили о том, как украинский кризис и развитие в нашем регионе связаны. Понятно, что решающий момент наверняка наступит в ноябре 2025 года или несколько месяцев назад, когда будет необходимость уже, наверное, подписать новые заявления и определить, например, будущий срок пребывания российских миротворцев на Горном Карабахе. Вот как вам кажется, считаете ли вы реалистичным, и что, например, азербайджанская сторона на данный момент вообще-то ожидает исхода кризиса на Украине? То есть если дела у России будут ухудшаться, например, на украинском направлении, то будет возможность, рычаги, так сказать, потребовать, чтобы российские миротворцы покинули регион. А азербайджанская сторона всегда заявляет, что миротворцы находятся там на временном основе и так далее. Считаете ли вы этот сценарий вероятным? Все, конечно, возможно. И я полагаю, что многие шаги, которые предпринимали в Баку в последние месяцы, были связаны в том числе с неверной оценкой хода специальной военной операции на Украине. Здесь, правда, есть вот какая, как мне кажется, очевидная вещь. Во-первых, а виден ли такой сценарий
реалистичный ли такой сценарий, при котором Россия настолько ослабеет, что не сможет поддерживать свою миротворческую миссию в Карабахе. Я думаю, что даже если Россия ослабеет, что не кажется мне реалистичным, она ослабеет не настолько, чтобы быть не в состоянии выполнять свои обязательства связанные с вопросами безопасности в регионе Южного Кавказа. И она определенно не ослабеет настолько, чтобы какая бы ни была из стран Южного Кавказа могла извлечь какие-то для себя преимущества из конфронтации с Россией. Ну вот, Грузия находится в конфронтации с Россией. Много она извлекла из этого преимущества? Немного. Насколько я могу судить, российская позиция заключается в том, что ситуация в Карабахе, вокруг Карабаха, сохраняет риски, сохраняется напряженность. И пока сохраняются эти риски, сохраняется эта напряженность, конечно, есть потребность в том, чтобы там находились миротворцы. Я не думаю, что то есть я бы не исключал, что будут продолжаться переговоры по поводу мандата миротворцев. Ну и здесь тоже, в общем, позиция примерно понятна у всех, да. И ясно, что это не Россия противиться тому, чтобы у миротворцев был определенный мандат. И здесь что еще важно подчеркнуть? Срок пребывания миротворческого контингента 5 лет с автоматическим продлением на очередные 5-летние периоды. То есть речь не идет о том, что должны быть начаты переговоры о том, продлевать их или не продлевать. Срок пребывания миротворцев продлевается автоматически, если одна из сторон за полгода не заявит о прекращении миротворческой миссии. Ну, заявить о прекращении миротворческой миссии – это довольно сильный шаг, кто бы его ни предпринял. И шаг, который, конечно, влечет за собой последствия для ситуации в регионе. Опять же, из сегодняшнего дня я не ожидаю, что какая-либо из сторон этим пунктом трехстороннего заявления воспользуется. Николай Юрьевич, последний вопрос. Премьер-министр Армении во время своего выступления на экономическом форуме в Владивостоке заявил о том, что армянская сторона надеется на помощь российской стороны, чтобы налаживать нормальные отношения с Турцией. Что реально ожидать от армян-турецких переговоров? Я не специалист по Турции. Лидер Турции – это политик очень азартный. Это политик, который склонен к долгому и сложному торгу. И при таких вводных переговоры вряд ли будут легкими. Особенно тогда, когда турецкая сторона постоянно заявляет, что все шаги они скоординируют с Азербайджаном, и что они вполне принимают все эти нарративы, которые выдвигает азербайджанская сторона, которая на самом деле относится к всему комплексу армяно-азербайджанских переговоров. К счастью, вопросы такие, как открытие транспортного сообщения между Арменией и Азербайджаном, вопросы, связанные с границей, с возможным мирным договором, это не то, что обсуждается на переговорах между Ереваном и Анкарой. А
обусловливает ли турецкая сторона на этих переговорах какие-то свои решения шагами Армении навстречу с Азербайджаном или нет, я не знаю, просто потому что я не в курсе того, как идут эти переговоры и в чем именно их, сейчас их содержание. Турецкая сторона, назвавшись однажды союзником Азербайджана, с тех пор в любых контактах с Арменией, это показала, кстати, история Цюрихских протоколов, в любых контактах с Арменией в известной степени связана тем, что она должна всегда демонстрировать свою лояльность интересам Азербайджана. Какая доля в тех заявлениях, которые вы процитировали, принадлежит, связана вот с этим обстоятельством, с тем, что они всегда должны подчеркивать, как они уважают интересы Азербайджана, а какая часть этих заявлений выступает своего рода инструментом торга с Арменией, мне сложно судить. Я бы только предположил, что, на мой взгляд, в открытии границы и в нормализации отношений Турция также заинтересована. И, на мой взгляд, по моим впечатлениям, в Армении нередко излишне демонизируют турецкую Турцию, турецкие власти, преувеличивают турецкие возможности. Вот мне кажется, что их, конечно, ни в коем случае нельзя недооценивать, но их не стоит и переоценивать. Не стоит на них смотреть, как кролик на удава. Хотя, конечно, они бы хотели, чтобы на них так все и смотрели. Не только Армения, вообще все. И какова роль России в этом процессе, и каковы возможности у России способствовать этому процессу налаживания отношений между Арменией и Турцией, если, например, будет согласие, договоренности у Армении и Турции по принципиальным вопросам? Ну, Россия это будет, конечно, только приветствовать, если такие договоренности возникнут. России самой важно очень партнерство с Турцией. И в этом смысле у России есть и опыт, и какие-то рычаги влияния, которые, возможно, не всегда есть у Армении. Мне кажется, что Россия и Армения, как страны-союзники, должны координировать свою политику на турецком направлении. Николай Юрьевич, спасибо за интересную беседу. Спасибо вам. Հիշեցնեմ, որ զրուցում էի Մոսկվայի միջազգային հարաբերությունների պետական ինստիտուտի առաջատար գիտաշխատող Նիկոլայ Սիլայևի հետ։ Այսօրվա համար պատրաստել ենք այսքանը, շարունակեք հետևել մեր թողարկումներին, կհանդիպենք։